Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира и добра вам и хорошей благодатной погоды. Сегодня у нас очередной агрогороскоп на сентябрь месяц. И он касается цветоводов, всех тех, кто любит цветы, выращивает и готовится какие-то цветочки уже собрать с цветника, что-то посадить. Итак, время киевское, и рассмотрим весь наш агрогороскоп на сентябрь месяц. Начинается агрогороскоп очень удачно в знаке Скорпион, 1 и 2 практически, 2 до желательно 19 часов, день короткий, успеваете в световое время. Здесь очень хорошо высаживать рассаду двухлетников и многолетников. Если есть контейнерные какие-то посадки, тоже можете посадить рассаду цветов. И, пожалуйста, можете сделать для комнатных цветов перевалку. Если у вас рассада черенков уже готова, укоренилась, тоже можете пересаживать, тоже можете высаживать. Вот это тоже можно делать в эти дни. Ну и хочу попросить вас, уделите внимание подкормкам. Подкормкам именно тех растений, которые остаются в открытом грунте. Это у нас различные красивые цветы, я имею в виду лианы, те, что декоративно, очень красиво украшают наши сады, наши беседки. Их нужно обязательно подкормить кремнием, калием. Если нету кремния, калий обязательно для того, чтобы хорошо созрела древесина. И весной ваши цветы радовали вас. Но и самое главное, калий позволит хорошо перезимовать вашим растениям. Идем дальше. Дальше у нас Луна будет переходить с первой во вторую фазу. Это будет 3 сентября. Это знак Стрельца. Неважно какой знак, но переход как раз 21:09 плюс-минус 12 часов. И у нас выпадает время работы в Стрельце. Зато уже в Стрельце 4 сентября можно будет собирать семена цветов, выкапывать луковицы гладиолусов. Если где-то уже созрели и другие летние луковичные цветы, тоже можете выкапывать. А также нарезайте зимние букеты, пригодятся для хорошего настроения зимой. 5-6 это 2 дня, но не полного 5 не полное. Лучше начинать с 9 часов утра. Вот это в Козероге. Растущая Луна. Замечательное время. Причем, смотрите, это 2 фаза. Здесь можно нарезать и укоренять черенки и цветочных растений. Есть страны, где еще тепло, можно и укоренять другие растения. То, что вам заблагорассудится. Но и можно в домашних условиях тоже укоренять череночки. Так что используйте это время. Все зависит от ваших природных климатических условий. Черенки нарезайте, укореняйте. В это время можно делить корневища различных цветочных растений и пересаживать их. Можно высаживать весенние луковичные цветы, а также можно высаживать пионы, ландыши или пересаживать их. Это все как раз очень хорошее время в Козероге и растущая Луна. Ну и напоминаю, подкормка кремний, калий для декоративных растений. Это очень важно для этой зимы. Это будет просто очень хорошее подспорье для наших растений. Далее, уже 7 утром у нас Луна без курса, поэтому мы уже, когда Луна войдет в знак Водолей в 6:41 утра, практически Водолеи, кроме обрезки сухих частей цветочных растений, ничего не делаем. И 8 числа у нас начинается тоже Водолей, начинается сожженный путь полнолуния. Здесь и Луна без курса. И далее вот такой большой период, когда мы ничего не делаем в плане того, что, если нужно полить, то можно поливать уже растения вечером 9, 10 и утром 11 еще можно полить, это для комнатных цветов будет нормально, но как можно раньше это нужно сделать. А больше других работ в сожженный путь полнолуния, ни посевы, ни посадки, ни пересадки, ничего не проводится. После сожженного пути полнолуния 12 после 13 часов 12 сентября будут энергии уже
Овна. Луна в Овне дает возможность собрать качественные семена цветов, а также выкапывать луковичные цветы, то, что уже у вас созрело и готово к тому, чтобы подготовить их к зимовке. Вот эти луковицы, это и гладиолусы, и другие. Ну, снова же, в каждом регионе это свои растения. Вы все знаете их. В каждом регионе по-разному все это бывает. Но вот Овен очень хорошее время для этих дел. А вот уже 13 будет переход Луны из Овна в знак Телец в 14:40. Но чистого времени в Овне у нас не будет, потому что в 7:55 начинается Луна без курса и до 14:39. Зато уже после 15, а лучше 16 часов в Тельце снова же нарезаем и укореняем череночки. Высаживаем пионы, ландыши, другие цветы, что у вас есть. А также зимующие лилии можно уже высаживать. Можно высаживать рассаду цветов. Снова же двулетники, многолетники. И что-то, если в контейнерах готово, из саженцев, кстати, декоративных растений тоже высаживайте. Можно делить корневища и пересадку проводить вот этих корневищ цветочных растений. Выкапывать луковичные цветы. И не только луковичные, то, что созрело, убираете. И напоминаю, еще есть время, подкормка кремний калий. Это практически вот в Тельце 14 и 15 завершается вот этот период для работы с декоративными красивыми нашими растениями. 16 и 17 в Близнецах можно будет, это уже у нас приближается все ближе и ближе, конец третьей фазы. Что можно здесь делать? А можно собирать семена цветов. Кстати, и здесь можно проводить зеленые операции. Уже у нас позади сожженный путь полнолуния. Это касается комнатных цветов. Ну и можно обрезку проводить для открытого грунта. И можно высаживать весенние луковичные цветы. Напоминаю, не поливаем почву в это время. Это знак Близнецов. Ну и можно делить корневища, а полив вы можете провести чуть-чуть позже. Вот это можно делать в Близнецах буквально и 16-18, а уже 18 будет переход Луны из Близнецов в знак Рак. То есть здесь у нас переход Луны из 3 в 4 фазу. Практически весь день это будет нерабочее время для посевов, посадок и пересадок. Да, и в Раке только кроме рассады, вот смотрите, можно это все сделать, уже будет 19 и 20. 20 Луна без курса будет с 18:59 минут, поэтому можно в световой день 20 19 высаживать рассаду из контейнеров, потому что там уже корневая система готова, и она легко будет осваивать новое пространство и хорошо перезимует. А также можно высаживать, пересаживать рассаду комнатных растений. Это тоже можно делать. Самое главное, не делите корневища. Отдельные растения готовы, пожалуйста, делайте вот эту пересадку. 21 и 22 сентября Луна убывающая будет в знаке Лев, а в это время хорошо собирать семена цветов, ну и еще можно проводить зеленые операции. Снова же, это уже актуально для комнатных растений. Обычно в это время уже на цветниках все сухое, поэтому можно и обрезать какие-то сухие растения. 23 сентября – это время перехода Луны из знака Лев в знак Девы. В 10:55 переход, с 0 часов и до 10 часов 54 минут – это время Луны без курса. Ну и Дева перед днем Гекаты, перед временем уже Гекаты, 24-го начинается Геката с 0 часов 56 минут. Поэтому в Деве не проводим никаких обрезок, никаких операций с растениями, только проводим уборку цветника. И напоминаю, 23 сентября день осеннего равноденствия. Итак, у нас 24-го это начало периода Гекаты перед новолунием. Новолуние 26 сентября и завершается черная луна уже, смотрите, утром 28 сентября, вернее не утром, а в 00:56 минут еще энергии будут присутствовать.
вот эти энергии новолуния. А затем Луна перейдет уже в знак, в 2 часа 16 минут, знак Скорпион. Ну и здесь будет находиться и 29 сентября, поэтому можно в световой день 28 можно высаживать уже рассаду саженцев декоративных растений из контейнеров. Это уже сентябрь завершается, поэтому только из контейнеров. И желательно завершить эту посадку, но это снова для северных регионов. Для регионов южных это можно еще и открытая корневая система. А также можно для тех, кто занимается комнатными растениями, можно проводить посадку вот тех рассадных укорененных черенков растений в более большие горшочки, или делать перевалку, или же пересадку. Все это можно делать 28-го в течение светового дня и 29-го для вот рассады. Ну, я думаю, что вы еще дождетесь, будет у нас и агрогороскоп поливов, и подкормок, мы об этом еще будем говорить. Но здесь уже подкормки незначительные идут, потому что у нас время после новолуния, поэтому только полив. И 30 сентября завершается месяц в знаке Стрелец. Луна зайдет в этот знак в 7 часов 5 минут утра. И в это время можно в течение светового дня собирать семена цветов, убирать цветник и проводить еще различные обрезки сухих частей цветочных растений. Осталось время для скрина, а также для того, чтобы мы вам еще раз пожелали всего самого доброго, чтобы вы были здоровы и все ваши члены семьи были тоже здоровыми, чтобы в вашем доме царил всегда мир, радость и счастье, и благодатной погоды всем вам, красоты в ваших домах и красоты у ваших домов. Авторы канала Раиса Криченко, Александр Волик прощаются с вами всего-навсего до следующего видео на нашем канале. Пока-пока!